В общем, кстати, слышали такого. Mm -hmm. Я на него попадал. Интересный был разговор. Ну а какие mm -hmm. конкретные истории Украины? Это, в смысле, все вместе или какой-то промежуток времени? Да, в принципе. Все время. Mm. А вы тоже блогер? Да. Mm -hmm. Ну ладно, Украина Украины. Как справили Новый год? Нормально. Нормально. У вас по истории вопросов нет? Ну, есть. Знаете, кстати, вот хотел спросить у вас. То, что Украина, название слова Украина, в России часто используется это типа Украина. Это правильно? Для России это правильно, для Украины это неправильно. Все потому, что с древних времен на территории России древних славян не было. Были финно племена. И когда они слышали этот термин под названием «край», они неправильно его трактировали спокон веков. Таким образом, в, только в России... Есть такое понятие, как Украина. Потому что в других славянских народов такого понятия нет. Есть околица и так дальше. И э, край в основном относился к чему-то более, скажем так, отчизны, родной край и так дальше. В украинском языке походное слово «краина», от слова «край», то есть «сторона» переводится. Поэтому есть две стороны медали. Одна сторона медали украинская, угу. а другая это российская. Вот. Прикольно. А вообще... Ви можете пояснити, смисловою іменно, чому Україна називається Україною? За версією Віталія Скляренка, яка пов'язує назву Україна зі словами Край, країна, хоч зв'язок цей не прямий, а значно складніший. Іменник край із значенням відрізок, шматок, шматок землі був ще у спільнослов'янській мові, нині відомий багатьом слов'янським мовам. Оскільки слов'янські племена з віку мали свої території, які здебільшого відділялися природними рубежами, ріми, лісами, болотами, солончами, отже, ніякої мішанини племен не було. Давньослов'янське слово край відрізок шматок землі набуло нового значення територія, що належить племені, а згодом також і значення крайня межа території племені, початок або кінець території племені берег. На означення простору в прослов'янській мові вживався спеціальний суфікс іна, дол плюс іна дорівнює доліна, долинал, ніс плюс іна дорівнює «нізіна», низинал. За цим самим зразком, ще в прослов'янський період утворилося і слово країна у значенні територія, яка належить племені. Банально, країна як страна. Тобто, да, да. коли жителі спрашували так. Много, в принципе, даже Пантелеймон Кулиш в 1857 году часто там общался с местными жителями, спрашивал, кто вы, как бы себя вообще называете, так дальше они говорят, мы люди себе такие тайгоди, то есть люди такие себе, да и все. То есть мы люди, которые живем вот здесь, это наша земля, наша ага. страна. Таким образом, Украина в стране... Люди, що живуть в стані в країні своїй. Просто вот mm -hmm. вона є така, без какого-то супер Этого... э, названня, непонятно. Вот вона наша. Малоросійські просто людини на питання: хто ви, не знайдуть іншої відповіді. Як люди такі собі, та й годі. Малоросіянин слово книжне і вони його не знають, а слово на букв Х бранне, і вони його відкидають. Ну, таких, в принципі, названій э, да, Германія. Вот э, land – земля, то есть край. Земля – дойчев, дойчев или как их ну. Да, но самый смысл, основной, что означает дойче, собственно mm -hmm. И вот дойчи, если там еще в древних языках германских покупаться, оказывается народ, то есть uh -huh. как фольк, только другая форма. И таким mm -hmm. образом, с древней еще. таким образом народ на земле. Deutschland. Okay. то есть обычный это классика для Европы, в принципе ничего особенного, вот. Кстати, oh, yeah. по поводу по поводу <coughs> Украины еще забыл mm -hmm. вспомнить в 1775 году там вышла была работа, которая описывала восстание Пугачева, это вот, немецкого историка или ну иностранца, и он там, кстати, раз, различал, что не путайте Украину страну казаков и mm -hmm. Украину Дядонські казаки живуть, тобто прямо два, ну то є, два е, названня, тільки одна сторона, друге, дійсно, то, що називається в Російській імперії окраїни, необхідно розрізняти Україну, яку географи називають також країною козаків, та окраїну, про яку тут йдеться. Перша розташована між Руссю та Польщею, є дуже родючою країною, зрошуваною кількома великими річками. Вона навпаки є країною суцільно вкритою лісом, майже не оброблену і населену данниками татар, які не мають ні міст, ні сіл. Вона розташована між південною Московією та Малою Тартарією, Ограїни, і так далі. Ну, с марція перебил. Я сам з Дойшленда, з Германії, і у мене є. «Майерс лексикон», ну, это энциклопедия Майерса, да, 1880 года. Ну, такой, там, 20 томов таких жирных, да. И вот недавно у меня такая мысля, ну, то есть русские же, они утверждают, что, типа, Украина придумал, там, Ленин, там, я не знаю, Австро-Венгры, и хрен его знает, кто ее только не придумал, mm -hmm. по их мнению, да. И я думаю, а вот я возьму под буквой «У» и посмотрю, есть Украина или нет. Ну, Просто ради прикола. Mm -hmm. И на самом деле, открываю стоит Украина. Ну, то есть под буквой У и так далее. И там пишется территория, находящаяся там-то, там-то, с таким-то этносом. но знаете, mm -hmm. что меня немножко... Это меня очень обрадовало. Потому что можно любому русскому сказать, вот ладно, хорошо, если ты тут утверждаешь. Вот даже немцы, энциклопедии конца 19 века... Там стоит Украина как какая-то территория, да, граничащая с теми, с теми, с теми, часть Российской империи. Но э, единственное, знаете, что меня расстроило? Вот стоит Украина, а в скобочках немецкий перевод. То есть, ну, в смысле, с, с русского или украинского на, на немецкий. И, это, и там стоит слово Рантланд край, э, край какой-то земли. Ну, то есть mm -hmm. то, что русские утверждают, вот это окраина и так далее, то есть немцы, они также это как-то понимали, вот значение вот этого слова, и в этой энциклопедии сделали перевод на немецкий язык, вот именно как вот русские утверждают. Ну Понятно? да, это, конечно, печальное зрелище, потому что в данном случае это все произошло с... Традиции еще, когда в Российской империи правили немцы uh -huh. и э, та же София Фредерика, та же Екатерина II, uh -huh. она же создавала целые, целых этих историков и так далее, uh -huh. всяких, чтобы они все это по-быстрому, так сказать, хотя бы какую-то предысторию этому государству дали. Uh -huh. Что вот uh -huh. и как, потому что до этого полный хаос. Вот, с uh -huh. Петром только все там началось обустраиваться. Uh -huh в этом э, порядке, естественно, немецкие э, немецкие, э, значит, историки и так дальше они пытались все это, ну, славянскую, да, с, с, славянские там слова и так дальше разбирать угу. и, из из того опять такие люди, которые не относились к славянам, сначала это угу. финно племена, потом там, э, значит, немцы это все расписывают, так как они это видели, да, как ну, да. как им это кажется но по факту ну, этим или должен может заниматься быть, славянский может, человек, который... Или, это может, все, быть, или может, не быть. может быть, они пользовались источниками тех же самых э, россиян. Э, ну, конечно. Которые, и, и переняли один к одному там найти перевод и все остальное. Но, опять же, в любом случае, неважно. Вот честно, даже если значение слова было такое, какое там вкладывают россияне или еще что-то. Это, это в принципе не имеет никакого значения. Для меня, вот вы, вы разговариваете про историю, для меня история, э, не, она, естественно, прошлая история, это важно, но история, вот современная история, она началась после распада Советского Союза, появилась государство Украина в тех границах, со своим языком, со своими ну, законами и всем остальным. и... То есть под вопрос даже не надо ставить Украину как таковую, она есть, она появилась, она появилась в то же время, как и Российская Федерация, mm -hmm. и имеет право такое же на существование, как и все остальные бывшие республики Советского mm -hmm. Союза, понимаете? Поэтому я вот, конечно, мне очень интересно после того, как я поговорил вот с этим блогером с Вокс Веритатисом. Я посмотрел много роликов, и мне нравится, как он это преподносит, как он с этими орками разговаривает, скажем так. Ну и вот. Но, кстати, вас я тоже где-то видел. Ну, я не знаю, в ютубовском, как говорится, сегменте. Ну, коротко видел, и мне нравится. Вы тоже очень неплохо объясняете. Достойный блогер, скажем так. Mm. Поэтому а, а не могли бы вы мне сказать, какой у вас, как у вас канал называется? Марозенко. Марозенко. Mm. Хорошо. Приятно да. было с вами пообщаться. Слава Украине, удачи вам. Взаимно, я вам слава. Хочу поблагодарить вас за то, что вы делаете. Mm, приятно слышать. Можно И... несколько вопросов вам? Да. Во-первых... Я не знаю, вы, насколько мне известно, не спрашиваете, типа, какую книгу последнюю читали, но я просто хочу показать себе. Вам Неплохо. А что завтра? Скоропадский, а кто еще? А, это его мемуары? Да, это его мемуары. Неплохо. Вы с Украины? Вот. Да, я сам родом с Украины, да. А сейчас? Очень тяжело сказать. Я сейчас на праздниках в Украине нахожусь. Я имею в виду и в Европе, или в России? Не, в Словакии. Mm -hmm. Хорошо. Есть какие еще вопросы? Конечно, есть. А вы конструктивист или премедиалист? Я вообще себя ни к чему не отношу обычно. а когда украинская нация появилась? 1660 год, первые упоминания. Как пан зовут, дорогие пане, и откуда пан походите? Ян Джик, украинец з Киевского воеводства. Как нация Да, в архиве Краковского университета там спросили одного Яна а кто он. Он сказал, по нации украинец, Киевского воеводства. А потом в манифесте Екатерины Второй в 18 веке перевод на латыни четыре раза, четыре, упомянули украинца по нации. Это вспоминали матьюшников. Воставших казаков. Підпоручик Смоленського піхотного полку, Українець по нації на ім'я Василь Мировиць, Онук першого бунтівника, який утік від мазеп. Капітан, лейтенант, Українець за нацією, онук бунтівника та молодший лейтенант, українець по нації, онук повстанця. Гітьмачина це государство, чи ні? Тетяна Таєєва — російський історик, в своїй книгі Мазепа 2007-го різдання на страниці ДіКЕК. Як... Сначала самого пишет, что это государство после восстания Богдана Хмельницкого. Повстання Богдана Хмельницького докорінно змінює всю ситуацію у речі Посполитій та Східної Європі. Поляки зазнають нищівної поразки. Вся реальна влада на величезних теренах київського, Чернігівського та Брацлавського воєводств переходить до рук козацької старшини. Десятки тисяч колишніх кріпаків стають вільними та поповнюють ряди козацьких полків. Крим, Туреччина, Москва, Трансильванія, Швеція та інші зацікавлені у східній Європі країни розпочинають переговори з Хмельницьким. Вже за кілька місяців повстання військові перемоги оформлюються у нове політичне утворення гетьманщини. Виникають адміністративна та фінансова система управління, створюється зовнішня політика нової держави, формується її еліта. Роки повстання Хмельницького. Стають водорозділом для української шляхти. Деяка її частина злякана розмахом повстання, відхрещується від козацьких ідей і переходить на бік поляків. Але дуже багато шляхтичів усією душею приймають ідеї гетьманщини і стають її лідерами та натхненниками. Виговські, Богун, Кричевський, Гоголь, Гуляницький, Нечаї та інші саме їм українська козацька держава була зобов'язана своїми успіхами у боротьбі з сильним та досвідченим противником. Mm. Не, ну я согласен полностью. Со Сборовским договором он был создан или как? Да вот. вот. А к, mm -hmm. ну Вы по большей части, я смотрел, вы по древней истории Украины. То есть вы в втором гетьманате не говорите то, что Скоропадский создал или нет. Ну, в деталях не разбираем. Нету интересующейся стороны, то есть российской пропаганды и ее жертв. Они в основном сконцентрированы на украинской, на вообще в понятии украинской государственности, нации, языка, культуры. Это, ну, в общем, по циркуляру Вауеву работают. То есть все то же самое, что было после циркуляра Вауева то есть малороссийского э, не было, э, нет и быть не может, типа того. Да. Угу. Украинского. Даже э, не все потом выкресливали все с упоминанием Украины, казаков, государства и так дальше. Все полностью поддавалось цензуре. Вообще нельзя даже было упоминать до, вплоть до революции 17 -го. Царі зверталися до цього народу зі своїми грамотами, і царське слово іменувало його малоросійським народом. А для зносини з малоросіянами і у розуміння їх промови у Москві за посольського наказу були особливі перекладачі нікому на думку не спадало сумніватися в тому, що такий народ зі своєю мовою існує. Але в недавній час книжкові мудреці вигадали, ніби малоросійського народу немає зовсім і ніколи не було. А в краї званому Малоросією живе такий самий народ, як і в Москві, Твері і в Нижньому, скрізь у російській державі. Один руський народ. Одні цензура забороняють ті твори, які ще недавно в інших видах були дозволені іншими. Викреслюються всі місця, що нагадують про антагонізм інтересів селянських. І поміщицьких. виключаються такі слова, як козак, Україна, Український, Січ, Запоріжжя. Забороняються вірші за неологізми в них, не допускаються до друку та подання п'єси за участю чинних осіб з інтелігенції, міщанства, купецтва. Це ж що, одбой. Що я хотів сказати, ще? ну в цілому? Я вам хочу ще раз поблагодарить, тому що дійсно, сколько у вас підписчиков? 300 тисяч, по Mm -hmm. То есть, ви реально влияете на людей. Ну, вы, я, насколько мені звездно, вы популяр, популярний говорю хороші историю в КНУ учились, да? Да. Yeah. Я не буду, так скажу, відвлекати вас. Поэтому слава Україні. Yeah, so. Жаль, so себе. Ставте вподобайки, якщо бажаєте ще побачити живого скоропадського і підписуватись на канал Морозенка Не забувайте.